выгоду из любой ситуации это и есть бизнес по-закарпатски наши гаишники наверное самые предприимчивые гаишники в украине добрый день добрый 6 нарушали нет что вообще ничего нет что даже вообще чуть-чуть не нарушал да, даже чуть-чуть и аптечка есть все все отлично и и, и запаска есть. и запаска есть могу показать да ага где-то поможите руху поддержки закарпатских дайшников. Когда у закарпатских бизнесменов возникают проблемы, они обращаются к профессиональным киллерам. Добрый день. Кого? Сколько? Пять кусков. Пять кусков до Пасхи за <связан> Лучшим супермаркетом на Закарпатье считается трасса Киев Чоп. Ух ты, как здесь красиво! У, а почем ваша черника? Черника? С, я -э -э Когда у Закарпатского, когда у Закарпатского бизнесмена дела идут не очень, он обращается к местной Марфе. Добрий день. Доброго дня. Ви марфа. Так, я марфа. А можете сказати, що мене чекає в майбутньому? Так. Да. Я, я бачу довгу дорогу. Я бачу високі старовинні замки. Я бачу великий міх золота. Ура, я иду на Чеху, я иду на Чеху! В Закарпатье также славится и своим нелегальным бизнесом. Откуда приехали? Да я спрошу, откуда приехали? Да ниоткуда. Откуда приехали? С Громче. С Что здесь делали? Ничего. Я спрошу, что здесь делали? Лис рубал. Громче. Лис рубал. Кто сказал лес рубать? Никто. Я спрашиваю, кто сказал лес рубать? Их было трое. Сколько? Трое. Это балоги? Нет. Нет. Я спрашиваю, это балоги? Нет. Нет. Так вы что тупые, это балоги? Нет. Нет. И Действительно удивить закарпатского бизнесмена может только родной сын. Татку, Сэу Ксана. Короче, она залетела, у нее и тату СБУшник, надо делать свадьбу. 40 тысяч гривен. Тату, что с тобой? Бачу долгую дорогу, старовинные замки. Совсем недавно действительно прибыльным бизнесом на Закарпатье стала стоматология. А я думал, добре. добре доктор. А там точно пачка сигарет побежит. А, я, я. Но испокон веков лучшими закарпатскими бизнесменами считаются преподаватели УЖНУ. Ну что, Светка, идешь ты на пересдачу? Ну, Тудор Георгиевич, может, якось порешаем? Светка, мне уже 72 роки. Вибач, но ну там нема с кем решаться.